Видела? Да. Защищать родину – это долг каждого мужчины нашей страны, для наших детей. Здесь потому что сыночек растет, хочется, чтобы в мире всегда был, чтобы не повторяли ошибок дети, чтобы чтоб было все хорошо в нашей стране. Никто не отговаривал, все прекрасно понимают, что это мой долг. Хорошее настроение, жаль, конечно, что на празднике, но ну, ничего не поделаешь. Вернемся и будем дальше жить, праздновать. Ну, конечно, отнеслась с переживаниями, относилась вообще, но ну, ничего не поделаешь, потому что он у меня патриот, я все прекрасно понимаю. То есть он за мир во всем мире, за правду. И, то есть это все для наших детей и для будущего поколения. То есть поэтому вот, вот так. Вот поддержала его как, как могла. Хотелось, не хотелось, переживала, не переживала, но поддержала, потому что без моей поддержки, ну, как бы никак. Это очень печально, это очень такая трогательная тема для меня, потому что мы одни остаемся без папы нашего. Но он будет, он с нами, мы с ним. Ну, а что поделаешь? Ничего не поделаешь, такая, ну, такой долг. А что сделаешь? Отправляем более опытных бойцов, те, которые участвовали Вместе с нами в Широкинской операции, то есть они тоже едут, эти ребята. Также едут и новобранцы, которые за это время, вот примерно за три месяца, прошли у нас подготовку, подготовились, то есть, и отправляются в зону АТО. К зиме готовы. Спасибо волонтерам. Спасибо полку АЗОВ за то, что помогает нам экипироваться и так далее. Спасибо цивильному корпусу за поддержку.